Ну вот, обещали маленькую метель, а заметает по самой не хочу. Вот тебе и маленькая метель. Пошел машину спасать. Надо поднять дворники, а то замерзнет и все. Труба дело будет. Потом утром примерзнут и не достанешь. Накидка замерзла. Так, что тут? Жесть, смотрите, замело. Это еще только начало. Да. Все. Дворником пиндец. Это вообще занесло. Йо. Оно, видите, печка работает, и потом вот замерзает, и все, и потом ничего с этим не сделаешь. Так же и с дворниками. Короче, к утру заметет 100%. Я думаю, что по самой не хочу заметет. Фу, все, теперь можно домой, короче, бежать. Пока меня не замело. Что, Буська, нормально? Короче, Бусяха вроде как нормально себя чувствует. Ну, мне так кажется. Я себя нифига не нормально чувствую. Это уже второй раз за эту зиму. Ужас такой непонятный. В этом году зима нам дала, простите, просраться. Не знаю, завтра утром надо будет заснять. Я думаю, что двери тоже не откроются. Лучше будет. Здесь он уже намело. Здесь тоже все. Так и живем в Сибири. А что делать? Фу, а у кого-то сейчас тепло и можно у моря посидеть.